Данный автомобиль производился ремонт мною, то есть ошибка была плавающая, потеря была шины КАН, то есть машина могла завестись, могла не завестись. На ходу она вела себя нормально после запуска, но в момент, когда заглушишь ее, возможно было через сутки завести, через двое суток, то есть непонятно было, с чем связано. Как водитель объяснял, момент автомойки, помоечки, когда машина происходила, и такие вот ошибки, то есть машина не заводилась. Мы делали следующее, сделали диагностику, там ошибка была плавающая по шине КАН. Начали шину КАН прозванивать, то есть все нормально было. То есть единственное, что ругалась еще на АБС, как связаны КАН-шины, они связаны с многими блоками управления АБС, ЕБС, там, салонный блок полностью, то есть все блоки между собой связаны именно с шины КАН. Если какая-то из них либо обрыв, либо замыкание, то есть машина не дает запуск двигателя производить. Произвели ремонт жгута подкапотного, был выявлен окисленный провод, который в оболочке был целый, а внутри оказался окисленным. Такую причину тоже очень сложно найти, потому что она плавающая, то есть контакт, нет контакта. То есть когда вода, она либо разрушала его, либо давала наоборот соприкосновение, то есть контакт. Вот. Устранили ошибку, сейчас автомобиль заводится, все, его можно отдавать клиенту. Я думаю, клиент будет доволен нашей работой. Можно посмотреть на дисплей, где раньше появлялись ошибки, и продемонстрировать, какие ошибки горели. Сейчас горит у нас на дисплее только единственное, что-то где-то габаритная лампочка одна не горит, ручник. А в момент, когда не работал автомобиль, могу объяснить, и пока какие ошибки у нас горели. Горели у нас ошибки ЕДС, стрелки бака падали, получается, и моргало свечи накала и масло. В момент, когда машина не стала запускаться. Сейчас машина полностью исправна, проводится нормально. Первый запуск, конечно, я поторопился, потому что свечи накала не появились. Сейчас, в принципе, все нормально, все работает. Можно машину отдавать.